Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу Ютуб. В ефірі «Уніан тб програма Тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. Сьогодні ми будемо говорити про можливо останню хвилю приватизації в Україні та чи дозволять ці заходи наповнити бюджет. Розібратися цим теміном допоможе експерт реанімаційного пакету реформ Групою національної оборони і безпеки Денис Васильєв. Добрий вечір. Вітаю вас, вітаю лодиші. Дякую, що завітали. Що ж, сьогодні Кобмін схвалив е, приватизацію 286 державних об'єктів. Втім, раніше мова йшла про 1200. Чому, на вашу думку, цей список був скорочений? Ну, причина этому очевидна, ведь э, у нас на сегодняшний день а до сих пор нет главы фонда дершмайна, официального лица, который в рамках закона назначен и должно руководить данными процессами. Есть исполняющие обязанности фонда дершмайна. Э, и все мы понимаем, что исполняющие обязанности как де юре, так и де-факто не обладает той полнотой полномочий и той полнотой возможностей, в первую очередь, для того, чтобы организовать работу фонда Дершмайна. Поэтому в данном случае подготовка, я, ну, скажем, только фактически там одной пятой этих объектов, которые запланированы, ну, лично мое мнение связано это только с ненадлежащим исполнением функций, такою структурою, як фонд «Держмайна», яка відвісна за це. До речі, ще 43 об'єкти внесені до переліку заборонених без до приватизації без рішення Верховної Ради. Однак беручи до уваги, що зараз наявна низька ефективність коаліції. Чи взагалі Рада підтримує цей розпродаж? Я, я би не став говорити о те, що. Э, Рада заблокирует его, заблокирует его. Но я думаю, что идти будет это очень тяжело. Этому есть две причины, потому что, во-первых, ну, с одной стороны, э, конечно, есть много вопросов в данном вопросе по этому, переч, э, по этому перечню, но с другой стороны, есть э, необходимость, объективная необходимость. Сегодня экономика не в лучшем состоянии. Сегодня государство имеет э, действительно нужду в том, чтобы некоторые объекты, которые находятся у него на балансе, продать, получить дополнительный финансовый ресурс. Поэтому тут будут влиять на это как и сила действия, так и сила противодействия. Поэтому ну, мой прогноз, мне кажется, что этот закон должен пройти, но будет проходить очень и очень тяжело. Взагалі, щороку, коли виноситься такий перелік об'єктів, жодного разу я не пригадую, щоб він був виконаний до кінця року. Чи цьогоріч встигнуть такий короткий список вже якось приватизувати? Розпродати? Ну мені, мені кажется, что чудес не будет. чудес не будет потому что как правило в процессе приватизации предприятий возникает очень много ну, назовем их так подводных камней то есть неоформленное имущество, неоформленная земля, э, неразрешенные какие-либо вопросы производственные ну, то есть ну, условно говоря мы все это можем объединить и сказать как низкий уровень подготовки к предприятия к продаже Знаєте, процес приватизації в Україні є дуже корумпованим. Чи були останнім часом прийняті якісь заходи, які б стали певним запобіжником корупції під час розпродажу держмайна державних підприємств, фактично, чи буде нинішній процес відрізнятися від того, який були раніше? Ну, як э, я почав говорити, тому що фонд Держмайна у нас працює, можна сказати в полсили. государственная политика, которая должна реализовываться фондом Дешмайна, фактически ну, не реализовывается. Это факт. И те проблемы, которые не были решены год, пять, десять лет назад, они не решены и сегодня. А в чем причина такой неэффективной работы? Причины неэффективной работы, ну, прежде всего, ну, раньше были причины разные, условно говоря, ну, они, наверное, больше сводились к тому, что неэффективное законодательство. Ну, от вас правильный вопрос прозвучал, потому что, в принципе, наверное, когда произошла э, революция достоинства, нужно было сделать максимальные усилия для того, чтобы э, бросить все усилия, чтобы принять это законодательство и перейти этот барьер. Но, к сожалению, на сегодняшний день в рамках законодательства, и мы можем сказать, законодательство это только один из аспектов правил игры на этом рынке. Правила игры на этом рынке ни в коей мере не поменялись. Чи были какие-то, возможно, вы помните, какие-то успешные приклады приватизации в Украине? Ну, если говорить от общего к частному, я хочу сказать, что в принципе приватизация на Украине проходит. Приватизации на Украине есть очень много негативных примеров, но это не означает, что негативных примеров ну, есть критическая масса. Нет. То есть есть много положительных примеров, потому что, ну, я могу сказать, как минимум половина приватизированных предприятий, они работают, они участвуют в создании национального продукта. Я, кстати, вот даже э, идя к вам, э, взял, э, значит, поднял в интернете на общем обозрении, находится финансовый при про результаты э, э, акционерного товарищества Арсейлор steel Стил. Кривой рог. Вот, вот, его показатели за 2014 год. То есть мы знаем, что когда-то индийский миллиардер выкупил его. Вот, но я смотрю, что его показатели, вот, чистый валовый доход от реализации продуктов и товаров в 2014 году составил порядка по их показателям, которые они тут указывают, значит, 36 миллионов 740 тысяч а год назад этот показатель был на 8 миллионов меньше. Это все-таки позитивный приклад. То есть, да, ну, тут явно видна позитивная динамика, то есть рост примерно там на 25% объемов продукции, то есть, и поэтому мы можем говорить, что у нас есть положительные примеры. У нас есть положительные примеры, я бы, наверное, подчеркнул, что вот почему затронул эту тему, что мы видели, когда проводился аукцион, тогда власть решила его провести честно показывали по телевизору, и вот начало процедуры такое честной, открытое. наверное, оно дает импульс правильный и на дальнейшую деятельность. Когда начало процедуры идет в коррупционных дебрях каких-то, то результат примерно такой. У нас сегодня речь за французским зразком, мне как-то так очень интересно будет. До речи, некоторые эксперты считают, что приватизация стратегических предприятий необходима для позбавления державы избытковых предприятий. Что вы разделяете такую думку? Мое личное мнение, в отношении стратегических предприятий на сегодняшний день не существует единого подхода. То есть нельзя сказать, что вот у нас есть какой-то массив стратегических предприятий, и надо в отношении их всех принять одно и то же решение. Надо подходить индивидуально. Вот. Почему? Потому что тут есть тоже очень, ну скажем, два момента ну во-первых э, стратегические предприятия оставаясь в государстве имеют некие государственные гарантии все-таки они имеют вот. но с другой стороны э, ну так уж у нас сложилось что стратегические предприятия находясь э, в государственной собственности они не получают инновационного какого-то толчка то есть инноваций нету. Ну, или, или они есть, но они идут очень как-то так, ну, знаете, так, очень ну, так медленно, то есть как-то с какими-то бюрократическими заслонами. Вот. Поэтому э вот это вот очень такой момент, который говорит, да, может быть, это предприятие надо приватизировать, надо его дать эффективному собственнику, который принесет туда не только ну, деньги, а новые технологии. Вот, которых, к сожалению, ну, развития у нас его нету. Этих а новых такие предприемства инвесторов, в принципе. Я хочу сказать, что интерес к нашему государству с точки зрения инвесторов и экономический потенциал переоценить просто невозможно. Просто невозможно. У нас на сегодняшний день наша единственная беда – это, ну, скажем, тотальная коррупция. Тотальная коррупция, которая начинается с уровня самых низких клерхов и поднимается выше, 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 выше. Вот это вот является тормозом. Потому что для любых инвесторов на сегодняшний день Украина но она настолько интересна, настолько, в принципе, у нас интересно все, у нас интересен климат, у нас интересно географическое положение, мы находимся между Азией и Европой, вот, у нас интересен, ну, у нас интересно, у нас очень образованное общество, у нас очень много людей с высшим образованием, с техническим образованием, вот, поэтому интерес есть, но как резюме в наших силах, в наших силах, скажем, дать возможность этому интересу э, стать э, не просто интересом, а реализоваться, потому что я как человек, ну, практикующий, скажем, даже в вопросах инвестиций, я вам хочу сказать, что не наше не наше законодательство на сегодняшний день и не наш главный бюрократический аппарат не готов принимать инвестиции это я вам точно говорю что просто мы не готовы даже если кто-то придет сегодня и скажет давайте я их положу просто мы не готовы у нас нету под это базы Взагалі складается вражение что наполнить бюджет через приватизацию украине пока еще не вдавалась чем уже держава заработать на распродаже сегодня я скажу одну очень правильный вопрос который содержит ответ действительно эффективность приватизации эффективность ну я имею в виду эффективность на уровне купли-продажи она была очень низкая почему потому что зачастую к приватизации не подпускались не подпускались иностранные инвесторы ну разве что там российские скажем вот эта ситуация сохранится если условия рынка приватизации, условия игры сохранятся, она также будет неэффективной. Если приватизация будет идти по нормальным, цивилизованным условиям, если доступ к информации о приватизации, если доступ к объектам приватизации будет обеспечен для всех потенциальных инвесторов, вот, то от этого мы получим огромнейший эффект. Є така інформація, що зараз якраз російські інвестори і блокуються на цьому розпродажі. До речі, багато хто вважає, що зараз приватизація не на часі. Мовляв, під час війни ціни на об'єкти приватизації знижені, що не є вигідним для держави, або що в нестабільний час інвестори просто не зацікавляться. Чи розділяєте ви таку думку? Ні, не розділяю. Навіть якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день о тому, що у нас по факту воєнне час. это даже и по закону, и по факту военное время. Вот. но если мы посмотрим на историю, на историю вообще, ну, скажем европейских государств, как раз в это время делаются ключевые реформы. как раз в это время принимаются необходимые решения, которые назревали долгое время и как раз в это время должно подстегнуть к тем действиям радикальным, Положительным радикальным действием, которые сменят систему. Потому что я вам скажу, что мы собирались, когда на встрече с коллегами, вот Юрий Бутусов, он в принципе озвучил интересную мысль. Ну, мы обсуждали вот, состояние наших дел, но он как бы резюмировал это. Он говорит: вот вы знаете, у нас общество уже 21 века, а государство еще 19-го. Вот так оно и есть. Поэтому если кто-то говорит, что не время реформ то мое личное мнение не то, что время, а время и возможность. На сегодняшний день есть, все в руках, есть кредит доверия, и поэтому надо просто действовать. Дениса, дуже вам дякую. дякую. А телеглядачам нагадаю, что сегодня у нас в гостях был эксперт реанимационного пакета реформ группы национальной обороны и безопасности Денис Васильев. У студии для вас працював Иван Голуб. Это была программа «Тема дня». До следующих встреч.